Шипит кот. Приметы и суеверия. Бывают ситуации, когда тихий и спокойный кот начинает шипеть ни с того ни с сего. Чаще всего это случается, животное заходит в новый дом или видится с новыми людьми. К вам пришел в дом человек, и кошка прячется или шипит на него, человек не испытывает к вам добрых намерений. И наоборот, если кошка ластится, трется об гостя, то он к вам пришел с миром в душе. К вашей входной двери прибился бездомный котенок, обязательно его надо взять. Выкинуть такого котенка 7 лет неудач для жильцов дома. Когда кот чихает, ему надо говорить «будь здоров», «здравствуй», тогда зубы болеть не будут. Когда кошка лежит возле больного, она забирает с него всю боль. Кормить бездомных котов и кошек к облегчению страданий усопших родственников. Кошка в доме – к благополучию и миру в нем. Трехцветная – к везению, полосатая, пятнистая – к деньгам. Черная – оберегает от зла. Кошка – к процветанию, кот – к защите. Кошка ложится на вас или топчет лапками, в том месте возможна болезнь. И он ее лечит, как может. Кошка моется, вылизывается к скорым гостям. Кошка свернулась в клубочек, закрыв нос хвостиком, к холодам. Кошку можно целовать в шерсть, а не в морду. При переезде в новый дом, в квартиру для того, чтобы отогнать зло, сперва запускают кошку или котенка. Если кошка ни в какую не хочет идти в новое помещение, удачи и счастья в нем не будет. Существует поверье, если в гости пришел человек, который очень приятен, и вы хотите, чтобы он часто посещал этот дом, возьмите клок пуха с хвоста своего кота или кошки и незаметно положите его на плечо гостю. Когда тот будет уходить, тогда он непременно вернется в ваш дом и не раз. Убить взрослую кошку к длительным неудачам в жизни. Хотите выдать замуж старую деву, ее мать должна пристроить по хорошим домам 7 никому не нужных котят. Хотите женить старого холостяка, его мать должна раздать в хорошие руки 7 бесхозных котов или котят. Хотите жить долго, иметь здоровое сердце и нервы, пусть с вами всегда живет кошка. Черная кошка дорогу перебежала к неприятностям. Белая не будет помех на пути, трехцветная к удаче и исполнению желаний.